Акафист всем крымским святым. Избрание от Бога угодницы и чудотворцы земли Таврические, светом истины Христовой озарении, в южнем крае Отечества нашего и во вселении просиявшие, яко звезды светлые церковь крымскую красившие, восхваляя подвиги ваши и труды евангельского спасительного сеяния, почитаем пречестную вашу память и ваше пред Богом ходатайство, помощи заступление, с любовью сыновнею зовущим. Радуйтесь, светильницы церкви нашей, все святые в земли Тавричестей просиявшие, ангельскому поревновавши житию и Духом Святым просвещении мужей апостольстве и доблественней жены, благовестники и просветители земли нашей и церкви святые насадителие, днесь чада ваша духовная на земли, и где же стопы ваши прошли грады и веси, с умилением приносим сердечные похвалы сия. Радуйся, первозванные апостоли Христов Андрея, первейшие святые веры в Таврии насадителю, радуйся, благоверный царю Константине, повелением твоим земли нашей православии утвердивой, радуйся, богомудрая царица Елена, святою ревностью твою край таврический светом евангельским озарившая, радуйся, богоблаженная княгиня Ольга, через Тавриду посетившая Царьград, в правоверии нас наставляющая, радуйся, духовная наша мати, праотцем нашим и спросившая у Бога просвещение, радуйся, равноапостольный княже Владимире, в Херсонесе приявший крещение и тем христианскую веру прославив, прелестидольскую посрамив еси. Радуйся, благовестителю света Христова, провидевший Божие смотрение о спасении народа державы Твоя. Радуйся, наипаче и Ты, благословенная Владычица, Мати Божия, всех крымских святых, на труды и подвиги укрепившая. Радуйтесь, светильницы церкви нашей, все святые в земли Тавричестей просиявшие. Види, Господь Бог тебе, приблажение Клименте, истинного пастыря церкви своя, скорбь и утеснение словесного стада, и яко нечестивый царь Троян, не терпя твоего ревностного служения, сослав пределы Тавриды в каменоломни Инкерманские, здесь же в горьких работах пребывая, вкупе соученики устроял еси храмы, приводя ко Христу, восхвалял еси Бога промыслителя, с верою и любовью воспевая Ему победную песню «Аллилуйя». Разумом истинного богопознания неверных людей Тавриды древние верою Христовою просветили есте, проповедницы богоносней, вразумляя тех силою словес ваших и дивных чудес, тем же ревность вашу похваляюще взываем сицем. Радуйся, Андрея апостоле, вновь и сугубо от нас прославляемый, радуйся, о древние Тавриды до Киева и Новгорода, Христово Евангелие благовестивый, радуйся, яко и по прошествии веков стопою Сафона принесенную нас посетил еси. Радуйся, яко благословение Божие и благодать Его верным и спросил еси. Радуйтесь, мученицы, исповедницы, святые Троицы, Инна, Пино и Римма, верные ученики апостола Андрея в Скифии пострадавшие. Радуйся, священномученичи Клименте Римский, правда ради Христовой от нечестивого царя в Херсонес изгнанный. Радуйся, зде тысячи ко Христу приведы, и многие храмы устроивай. Радуйся, изрядно прославляемая всемилостивая христиан Владычице, землю нашу, аки вторый Афон благодатно посещающая. Радуйтесь, светильницы церкви нашей, все святые в земли Тавричестей просиявшие. Силен еси, Господи, и истина Твоя окрести, беречи пророк Давид, силою Вышнего данною вам, святые угодницы Божии, благовестили есте всем жителям земли Таврические, Христа распята и Христа воскресшего, Божию премудрость и силу,
и мы же купно с вами, соотечественницы наши, поем «Аллилуйя». И муще твердую веру в сердцах своих, богохвальні проповедницы Господні, с отчанием пройдоша земли вдоль понта Евксинского, селищ Черного моря, храмы созидающие и таинством освящающие, уверовавших во Христа, непоколебимо пребывающие во исповедничестве и мученическими страданиями, укрепляли есть верные, того ради всемы прославляя вас, песнословим тако. Радуйся, преславный во апостоле Симоне Зелоте, бо спорки мирийский селич град Керч, учением Христовым просветивый. Радуйся, благовестниче Господень святитель Аполлинария Равенийский, труды апостольские в скифе и подъявы, и за Христа мужески пострадавый. Радуйся, предивный архипастырь Никиторий Мессианский, земли сия причудным проповедником ставы. Радуйтесь, Ефремия и Василия, насадители веры в Херсонесе и священномученицы. Радуйтесь, Евгения, Эупидия и Агафодория, продолжатели подвигу в том же граде, за Христа и паству кровь свою проливавшие. Радуйтесь, Еферия и Капитония, преславными чудесы в христианскую веру, грады страну приведшие. Радуйтесь, седмочисленные священномученицы, кроме вашими в Херсонесе Тавричестем, церковь Христову утвердившие, от нея же и мы освящение прияхом. Радуйтесь, непрестанно земными и небесными, прославляемая Царица Богородице, всех нас, своим честным покровом покрывающая. Радуйтесь, светильницы церкви нашей, все святые в земли Тавричестей просиявшие. Буря нечести и долобожного, аще и восставше по временам, обаче невозможе поколебати, твердого в вере стояния архипастыри и церкви Христовы, десницею Божией укрепляемых в дивнем подвизе проповедания и чудесех, ими же от волков хищных соблюдашеся паства Таврическая, я же и доселе стоит в чине своем, победно поющий Богу, аллилуйя. Слышишь о святей угодницы земли Таврическая, сладчайший глаз Христов, и же хочет по мне идти, да отвержется себе и возьмет крест свой, и по мне грядет, оставивши мир и вся я же в нем, под сень животворящего креста притекоша, и всем благовестише спасение через крестное страдание Господа нашего и Спасителя, и сами блаженства райские улучивши, умилением напояют сердца наша, вопиющая им таковая. Радуйся, Евангелие Томитанский, и всея скифи наставниче, от земли к небесем востеки. Радуйся, святителю Господень Еферия Херсонесский, второго Вселенского собора председателю. Радуйся, великий Вселенский учителю Иоанне Златоусте, об устроении скифские и таврические церкви, имевые попечение велие. Радуйся, иерарше таврический, исповедниче Геронтие, неусыпный о нас пред Богом предстателю. Радуйся, единому Богу, ведомый святителю Тавриды, на пятом вселенском соборе восседы и в книзе жизни вечной со вселенскими отцы вписаны. Радуйся, достоблаженней Феотиме, святителю скифский, благовестителю спасения. Радуйся, архипастырю Тимофея, украшение Церкви Божией, в Скифии и Готфии потрудивайся. Радуйся, первейшая наша похвало, Мати Божия, иконами твоими честными, землю крымскую посещающая. Радуйтесь, светильницы церкви нашей, все святые в земле Тавричестей просиявшие. Боготечные светоносные лучи явистися, святые наша, соотечественницы, землю крымскую благодати озаряющие, различными подвиги Богу угодившие и Христа прославившие. Восхваляем ваше преславное житие во святительстве, мученичестве, исповедничестве, пустынножительстве, в горах и пещерах, всебо вы преподобием и правдою Богу послужившие,
во веки веков согласно воспевайте ангельскую песню «Аллилуйя». Видишь, а все концы земли спасения Бога нашего, рече псалмопевец Давид. Видим и мы, верные чады Церкви Христовы, дивные дела промысла Божия, явленные через угодников и чудотворцев, благовестников, исповедников и мучеников земли таврические, и прославляя Бога, воспеваем святым Его. Радуйтесь, Кирилле и Мефодие, в неусыпных трудах благовестия, Таврию прошедшая и путь спасения верным указавшая. Радуйся, святейший Анатолий, цареградский предстоятелю, таврические церкви кормчи и светило. Радуйся, иерарши Христов Иоанне Скифский, стражи неусыпные и ангельские славы сонаследниче. Радуйся, Стефане Сурожский, исповедниче Христов и чудотворче, страны таврические светлые украшение. Радуйся всех, научивы поклонятися святым иконам, и засие страдавы и мучимы. Радуйся, угодниче Божий Мартине, предстоятелю церкви Римския, в Инкерман сосланы и там и венец райский восприявы. Радуйся, праведный Павле, сотрудниче славянских учителей и помощничем. Радуйся, изрядно почитаемая Богородице Марии, в иконе Твоей апостолом Андреем принесений, от Скурской именуемая. Радуйтесь, светильницы церкви нашей, все святые в земли таврической просиявшие, проповедницы имени Христова и учители веры истинной бысти, святые угодницы земли нашей, еретическое шатание низложившие, суе мудрее и лести уже учителей победившие, всего ради от Бога благодать прияли есть, нам на паствуем им помогати, и на пути спасения укрепляти, до вечной жизни со всеми вами воспоем песни Богу, аллилуйя. Воссия во тьме свет правым, милостивый, щедр и праведен, взывает псалмопевец, ублажая угодников Божиих, и высвети наши сродницы, воссияли есть нам изобилие многоразличных даров, ими же венча вас, подвигоположник Христос, молитвами же вашими не спосылает нам Господь свою милость и божественную благодать, да воспеваем вам. Радуйся, преподобный Иоанне Готфский, святителю преизрядный и подвижниче смиренный, радуйся, яко мощи твоя под спудом, в партените воссиявают, в утешении помощь верным. Радуйся, твердый Адаманте Георгий Митиленский и Херсонесский, светлейший образ страдания за Христа являющий. Радуйся, изрядный во иерархих Алексея Цареградский, через Таврию пришедший в Киев и народ в божественных истинах утвердивый. Радуйся, святейший Фотий, благословением твоим правоверие в Таврии укрепивый. Радуйся, богомудрый Михаиле, первый митрополит Киевский, пришествием на Русь таврическую страну освятивый и князя Владимира в Херсонесе крестивый. Радуйся, сподвижниче святаго Владимира, епископе Иоакиме Курсунянине, край новгородский просвятивый, спасению научивый. Радуйся, превыше всех славимая, Госпожа всемилостивая, иконою к тихвину ангелы носимою, Тавриду благодатно осенившая. Радуйтесь, светильницы церкви нашей, все святые в земли таврической просиявшие. Хотя не едино имели есть угодницы Божией таврической, еже Богу благоугождати и спасению душевному ближних благочестно помогати, яко бодрый кормчий, вся верные наставляли есть словом и примером своим, сердцем и усты немолчно воспевая Богу, аллилуйя. Новое благодатное знамение милости Божия бысть на земли таврической, егда исповедницы, отгонителей сослани бывшие, и сами пришедшие, насельниками бывших городов и весей, дебри и пещер, и гор, истину православия утверждая, молитвою непрестанной умоляя свидетелей Бога, того ради восхваляем вас сице.
Радуйтеся, затворницы, Памво и Никоні сухие, отцы Киево-Печерские, пребывавшие в пленении у агарян таврических, издеявившие неизреченное смирение. Радуйся, преподобнее Евстратия, иначе Киево-Печерский, 50 мужей ко Христу обративы, и в Херсонесе с ними душу Богу предавы. Радуйся, уважаемый Леонтия, и Скифий в Царьград пришеды, и там они тленными мощами почивающие. Радуйтесь, святые чудотворцы, Космо и Дамиане, в ущельях Таврии пребывавшие. Радуйтесь, у Господа источник воды целебной и спросившие. Радуйтесь, якою обитель на месте сем, милостью Божией устроися. Радуйся, пустынолюбче Николае, игумене студийский, 7 лет в Таврии прибывы, в изгнании. Радуйся, Богородице преблагословенная, чудотворную икону евангелистом Лукою написанную, от Константинополя в Киев несенную, освятившая землю таврическую и владимирскую наименованную. Радуйтесь, святильницы церкви нашей, все святые, в земли таврической просиявшие. Странное для мира сего житие ваше видящие, преподобные отцы и отшельники, в горах и удолях тавриды, як окрины процветшие. Устранимся и мы того сует, и ум на небеса приложше. Вкупе с вами воспоем Творцу всяческих аллилуйя. Весь мир их же небе достоин, речи апостол Павел, в пустынях скитающихся и в горах, в вертепах и в пропастях земных. Вы же все блажени, отцы и матери, стезею постнического жития, непрестанную молитвою и добропобедными подвигами Господу благоугождающим. Все святое имя Его в таврическом крае прославляли есте, тем же ублажающие труды и подвиги ваши, согласно воспеваем вам. Радуйся, ангелоподобный Иосифе Песнописче, в Херсонес найдено на 10 лет сосланный за иконопочитание. Радуйся, преподобный Феодоре, студите, такожде прибывый в Тавриду и в дебрях ее обитавы. Радуйся и нам оставивай свое благословение, источник воды в скиту и ныне преизливающийся. Радуйся, достоблажение отче Лампаде, отшельниче, Таврию молитвами освятивый. Радуйся, неизвестный инкерманский, чудотворче Богом прославленный и паствою доселе любимый. Радуйся, преподобно мученице Параскево, молитвенным подвигом и мученичеством, край наш освятившая. Радуйся, яко обитель Топловскую, о имени Твоем основанную, благословляющая и силу чудотворений здеявляющая. Радуйся, славно превознесенная Царица Небесная, через икону Бахчисарайскую всех нас благословляющая. Радуйтесь, светильницы церкви нашей, все святые в земли таврической просиявшие. Вся небесные силы ублажают собор таврических угодников и непрестанным гласом величают премудрого Творца, дивного во святых своих Бога нашего, и Церковь Христова прославляется на земли сей, и где же подвязавшися святые, согласно воспевая «Аллилуйя». Ведь и человеческих уста не возмогут изречь им причудного прославления всех святых подвижников земли таврические, многообразными подвигами благоугодивши Господеви и от Него венцы небесного царствия приявших. Мы же благовейно воспоминающие дивное их на земли житие и преславное на небесех прославление, во умилении сердец взываем. Радуйтесь, причестные отцы, Авдии и Евтихии, пресвитеры Спасовы, Скифии и Готфии, просветителие. Радуйся, премудростью Божию, просвященный Нестор Летописче, як описание Твоя от истории Таврии неотделимый суть. Радуйся, боголюбивейший Савва, святителю Сурожский, вся прилоги вражия молитвою попаливый. Радуйся, Григория Патриарша, Цареградский, за Христа отагарян пострадавый, и епархию нашу благословивый. Радуйся, святителю Иннокентии,
Таврические церкви украшение, русские златоустье и богословие. Радуйся, многие древние обители земли нашей, ревностно возобновивые. Радуйся, молитвенничий предстатель о нас пред Господем. Радуйся от всех небесных сил, приснопеваемая Госпоже и заступница наша, Вахернскую иконою, пронесенную через Таврию, землю сию освятившая. Радуйтесь, светильницы церкви нашей, все святые в земли таврической просиявшие. Спасению нашему ходатай бысте, угодницы Божией земли крымские, сего ради молим вы, будете нам помощницы в христианстве благочестии, и образы жития спасительного о нас молитеся, да избавшись от суеты и вражьих наветов, благодарного пием Богу, аллилуйя. Стена тверда и крепкое ограждение явистися, святые наши соотечественницы, вам бы дадеся благодать, всем требующим полезное подавати, от всякого душевредного искушения дьявольского ограждати. Вас убо прославляем и просим, помозите нам во всякой скорби и обстоянии, молящимся со умилением. Радуйтесь, великомученичи Георгии Победоносче, Иоанне Воине, великоименитый Никито, страдальцы Спасовы, наши заступницы и неотъемлемая наша святыня, радуйся исповеднице Христова Доминато, с учителем святым Климентом из Рима в Инкерман сосланная, и тамо в темнице душу свою Господеве предавшая. Радуйтесь, страстотерпцы Меркурия и Савва Стративати, седмидесятию воины в Скифии, образ долготерпения показавшие, и за Христа пострадавшие. Радуйся и ты, Савва Готфянине, мученичество венец унаследовавы. Радуйтесь, страдальцы Господни, Орентия, Фарнакия, Еросе, Фирмосе, Фирмине, Кириаче и Лонгине, на предлежащий вам подвиг мученичества добре востекшие. Радуйся, царевичи Ерминингельде, в Готфе и пострадавый и вечные обители лучивый. Радуйся, преподобномученичи Парфении, монастыря Кизилташского и Гумене, отагарян убиенный, путь спасения верным указующий. Радуйся, возвеличенная божественной славы Дева Богородицы, чудотворным образом Твоим, о Дигитрия именуемым, оросившая благодать краю нашему. Радуйтесь, светильницы церкви нашей, все святые в земли таврической просиявшие. Пение хвалебное приносим вам, новомученицы крымские, в лютую годину гонения от безбожных пострадавшие, и кровью свою мученическую за Христа проливаемую, освятившие землю нашу, образ непоколебимого стояния веры православней нам являющие, да и мы со всеми вами непрестанно воспеваем Богу, аллилуйя. Святозарном небеси, уготовавши души ваши, страдальцы Господни, священомученицы, исповедницы, и все святые новомученицы, знаемые и незнаемые, в ссылках, в темничных узах, всякие муки приявшие, от хлада, глада и огня в лесах и иных ведомых и неведомых, тяжких обстоятельствах, страдальческую кончину приявшие, замученные, непоколебимые вере Христовой и православии прибывшие, небесные славы достигшие и венцами мученическими увенчанные, примите от нас похвалы сия. Радуйся, святителю Никодиме, скорби и муки многие за имя Господне приявшие, радуйся, епископе Порфирие, Симферополя, Града и всего Крыма архиерея, за веру православную душу свою положивый. Радуйтесь, священномученицы седмочисленные, спострадавшие архипастырю Крымскому и за Христа убиении. Радуйтесь, яко имена ваша написана суть на небесех. Радуйтесь, яко и мы прибегаем к вам в молитвах, священномученицы, пастыри словесного стада, Дмитрия Николая, Варфоломея, Владимира, Тимофея, Иоанне и Антоние. Радуйтесь, страдальцы земли нашей, все исповедницы имени Христова, не убоявшиеся убивающих тело и не могущих душе, что сотворите, поношение, гонение и вся лютая претерпевшие.
радуйтеся все новомучницы Кримсі, нами именуемые их же имена, единому Богу ведомые, в обителях Отца Небесного ликовствующие, радуйся, препрославленная Мати Божия, все дни явившая земли Кримсі честную икону свою скорбящая, от нея же болящее исцеление, скорбящее утешение, бедствующие благовременную помощь получают, радуйтесь, светильницы церкви нашей, все святые в земле Тавричести просиявшие. Благодати Божией знамени явися земли нашей во дни сия, егда прославленному сонму угодников таврических, причислен бысть святый исповедник архиепископ Лука, и мощи откры Господь, благословляя паству крымскую, в веселье и радости зовущую, аллилуйя. Поюще богоугодное житие ваше, святые земли крымские, величаем ревностное, Господи, проповедание, страдание я же за Христа и подвиги пустынножительства, благодарно славословим прославшего вас, Творца и Благодетеля, и смиренно молим вы, и спросите у Христа Господа, всем верным милость Его и прощение, усердно воспевающим вам. Радуйся, исповедниче Луко, святителю новопрославленный, лучезарная звездо церкви крымские, радуйся, русское похвало, Греции и Афона всежеланное радование, радуйся мощми своими, почивая в монастыре Святые Троицы, иде же много лет на Христе проповедал еси, радуйся, як везде притекающих к тебе, и в странах Восточной Церкви дивными и многими чудесы удивил еси. Радуйтесь, земни и сродницы наши, верные проповедницы Евангелия Христова и спасения человеков, крестных ради страданий спасовых. Радуйтесь, святые земли нашия, в постничестве и пустынем жительстве просиявшая, и вошедшая ко Господу, яко фимям благоуханный. Радуйтесь, велицы и соотечественницы наши, новомученицы и исповедницы, явлений не явлений, учите спасение нам у Господа ходатайствующие. Радуйся, пречестнейшая всех святых, пресвятейшая Дева, Мати Божия, предстательница и ходатайце спасения нашего. Радуйтесь, светильницы церкви нашей, все святые в земле Тавричестей просиявшие. О преславней угодницы Божией, святые все в земле Тавричестей просиявшие, на небесех же Троицы святей предстоящие, и славы вечные причастницы явшиеся, нынешнее наше пение, высылаемое сердечное моление сие примите, исцелите многообразные недуги души телес наших, и предстательством вашим и спросите у Христа Бога избавление от напастей, от всех бед и скорбей, в православней вере до конца жития сего, непоколебимы пребывати и в будущем веце небесного царствия наследниками быти, поюще с вами ангельскую песню «Аллилуйя». О преславней угоднице Божией, святие все в земле Тавричестей просиявшие, на небесех же Троицы святей предстоящие, и славы вечные причастницы явшиеся, нынешнее наше пение и высылаемое сердечное моление сия примите, исцелите многообразные недуги души телес наших, и предстательством вашим и спросите у Христа Бога избавление от напастей, от всех бед и скорбей, в православней вере до конца жития сего непоколебимы пребывати, и в будущем веце небесного царствия наследниками быти, поюще с вами ангельскую песню «Аллилуйя». О преславней угоднице Божией, святие все, в земли Тавричестей просиявшие, на небесех же Троицы святей предстоящие, и славы вечные причастницы явшиеся, нынешнее наше пение и высылаемое сердечное моление сия примите, исцелите многообразные недуги души телес наших, и предстательством вашим и спросите у Христа Бога избавление от напастей, от всех бед и скорбей, в православней вере до конца жития сего непоколебимы пребывати, и в будущем веце небесного царствия наследниками быти,
поюще з вами ангельською пісню «Алілуя». Ангельському порівнувавши життю і Духом Святим просвященні, мужі апостольсті і доблественні жени, благовісники і просвітителі землі нашої і церкві святої насадітеліє, днеща да ваша духовна на землі, іде же ступи ваша пройшли гради і весі, с умилением приносим сердечные похвалы сия. Радуйся, первозваный апостоле Христов Андрея, первейшей святые веры в Таврина Садителю. Радуйся, благоверный царю Константине, повелением твоим в земли нашей православии утвердивой. Радуйся, богомудрая царица Елена, святою ревностью твоей край таврический светом евангельским озарившая. Радуйся, богоблаженная княгиня Ольга, через Тавриду посетившая Царьград, в правоверии нас наставляющая. Радуйся, духовная наша мати, праотцем нашим и спросившая у Бога просвещение. Радуйся, равноапостольный княже Владимире, в Херсонесе приявший крещение, и тем христианскую веру прославив, прелесть идольскую посрамил еси. Радуйся, благовестителю света Христова, провидевший Божие смотрение о спасении народа державы Твоя. Радуйся, наипаче и Ты, благословенная Владычице, Мати Божия, всех крымских святых, на труды и подвиги укрепившая. Радуйтесь, светильницы церкви нашей, все святые в земли таврической просиявшие. Избранные от Бога угодницы и чудотворцы земли таврические, светом истины Христовой озарении, в южнем крае Отечества нашего и во вселении просиявшие, яко звезды светлая церковь крымскую украсившие, восхваляя подвиги ваши и труды евангельского спасительного сеяния, почитаем пречестную вашу память и ваше пред Богом ходатайство, помощь и заступление, с любовью сыновнею зовущее. Радуйтесь, светильницы церкви нашей, все святые в земли таврической просиявшие. О всечестный соборе всеблаженных святых сородичей наших, все святые в земли таврической подвязавшиеся, богоносные отцы, пастыри и учители, постницы, исповедницы, новомученицы и все праведные, по Богородице наши, предстатели пред Господем, ублажаем ваше святое житие, светильницы божественные, звезды, светом веры и добродетели светящиеся, и наши умы и сердца богомудренно озаряющие, всю же вселенную высоких добродетелей светлостьми удивившая, и всю таврическую землю светом Евангелия Христова просветившая. Примите похвальное словеса сия, наша к вам усердные молитвы и коленопреклонения. Я же вам приносим светлое празднество в честь и память вашу совершаемое нами. Обымите яковоню благоухание и жертву богоприятну, умоляем вашу богоподражательную любовь, предстатели наши и покровители, сохраните вся грады и веси земли крымские от огня, трясения и бурных ветров, от глада нашествия на племенников междоусобной брани, оградите нас от всякого зла и посетите нас в немощах наших, молитвами вашими утвердите православие церкви крымские, и сохраните словесное стадо своей вере и добродетели, в терпении и подвизях сами пожившие, оградите и нас от прелести мира сего лукавого, да отвергшися себе и вземши крест, последуем Христу, помяните нас у престола Вседержителя Бога, Ему же предстоящее и соангелы ликовствующие, можете и нам на паствуем им помощи, да безбедно приплывши житейскую пучину и невредимо соблюдши сокровище веры, пристанище вечного спасения достигнем, славяще купно с вами Отца и Сына и Святого Духа в бесконечные веки. Аминь. Дне светло красуется Церковь Крымская и радостно торжествует православных множество, совершая память таврических всех святых, от апостолов Христовых до ныне прославленных,
сніми же новомучеников и исповедников века 20-го, их же предстательством и молитвами даруй Господи всем нам, помощь божественную непоколебимы пребывать и в православии, Твою богатую милость, благоденствие и спасение душ наших. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Яко жертву непорочну и благоугодну Христу приносящим, Православная Церковь Крымская светло празднует, совершающая соборную память святых угодников таврических, от земли нашей востекших и насельниками райских селений бывших, и мы все под кров их молений притекающие, избавляемся от належащих бед и зол, воспевая купно с ними Святую Троицу, дарующую нам спасение и велию милость. Величаем, величаем вас, святые все, в земли таврически просиявшие, и чтим святую память вашу, вы бы молите о нас, Христа Бога нашего.